Первое важное событие ⁇ это приезд президента Туркменистана и достигнутые договоренности с Украиной по поводу возможности покупки туркменского газа очевидно, неплохо, учитывая напряженность отношений по газовому вопросу с Российской Федерацией. Второе важное событие – это статистика, которая была получена на этой неделе по уровню инфляции. Похоже, уровень инфляции в феврале, по крайней мере, продовольственно чуть снизился по сравнению с январским уровнем. И похоже, что в годовом исчислении он может, вышел на теперешний момент где-то на 3% годовых. Очевидно, что он, это не будет такой уровень на протяжении всего года, но это это уже позитивный такой момент. Важным моментом этой недели является активное обсуждение социальных инициатив президента Януковича и возможность их реализации. Похоже, что социальные инициативы президента, очевидно, будут выполняться кабинетом министров. Есть много вопросов, и в том числе и по поводу финансирования этих инициатив, но так или иначе это важная тематика, которая будоражила умы экспертов на этой неделе. Важная тема продолжения сотрудничества или не продолжение сотрудничества с Международным валютным фондом и на фоне этого изменения так называемого перспективной части индекса Standard Poor's для Украины. К сожалению, он был ухудшен на этой неделе. То есть сам индекс остался неизменным, но перспектива была изменена со стабильной на негативную. И основное обоснование, которое дает Standard Poor's, касается как раз возможной приостановки сотрудничества с Международным валютным фондом. И следующее объяснение — это то, что Украина находится в пике политического цикла, что связано, может быть, с увеличением затратной части государственного бюджета. Я бы мог констатировать нынешнюю, сложившуюся сегодня ситуацию следующим образом, что мы пытаемся каким-то образом нащупать пути взаимодействия внутри страны, безусловно взаимодействия с внешним миром. Я полагаю, что эта работа, может быть, пусть без ярких каких-то событий, на мой взгляд, может иногда оказаться более, более важной, более нужной и в результате более э, результативной, чем какие-то события, на которые нужно мгновенно или ситуативно. Отвечать. То, что касательно заявления Путина, то я думаю, что к этому нужно внимательно присматриваться, к этому нужно отнестись с интересом, с пониманием. Но на это нужно было нашим экспертам, аналитикам и политической элите обратить внимание давно, еще осенью прошлого года. Я думаю, что все-таки это внимание было обращено, связано с тем, что его идея формирования Евразийского союза, безусловно, будет предметом обсуждения и предметом обсуждения, прежде всего, в нашей стране. И это будет касаться и вектора возможного развития, и то, о чем мы говорили с вами перед эфиром относительно реакции запада по поводу пускать не пускать то я полагаю что скорее всего нужно понимать что происходит у нас внутри страны на что мы готовы на какие вызовы мы готовы отвечать и наверное самая ключевая важная мысль что в конце концов обществу когда-нибудь нужно понять что кроме нас наши проблемы никто решить не может евросоюз тоже должен определиться по большому счету с решением своих внутренних проблем и перестать давать украине выполнять постоянно некие домашние задания я понимаю что не все просто в нашем датском королевстве но я говорю, что есть, было сделано нынешней власти столько шагов за два года, сколько предыдущие за пять. И это очевидно. И то понимание ситуации уже говорю очень непросто, очень нелинейно у нас обстоят дела. Но я, бы, я полагаю, что на сегодняшний день очень важно и Евросоюзу понимать, что таким тоже образом говорить с Украиной невозможно. И в конце концов, даже нашей элите, которая во власти, в оппозиции, значение по большому счету не имеет, нужно искать внутри себя ресурсы и любой ценой договориться. Подчеркиваю, любой ценой.